Сейчас этому коню будут мыть не голову, а самое проблемное место – хвост. Не все специалисты могут из вонючей швабры сделать нормальную шелковую кисточку. Мужчина наносит на хвост что-то вроде шампуня, аккуратно втирает в каждый пучок и массирует от основания до кончиков. Через пару секунд хвост покрывается плотной белой пеной. В хвост постоянно попадает пыль, пот, яйца паразитов и банальные остатки навоза. Если это не смывать, под волосом начинают размножаться бактерии, кожа воспаляется, появляется зуд, ранки и лезет шерсть. Промывая хвост, он не только убирает грязь и запах, но и разгоняет кровь в этой зоне. Волосы растут лучше и гуще. Когда всю пену смывают, видно разницу